Всем привет! Постараюсь рассказать все быстро и кратко, но понятно. Вот. У меня была проблема. Заводился аккорд с утречка, либо после 4 часов примерно простоя, с таким треском. Видео вставлю, постараюсь, если сумею. Вот. Это шестерня в ТЭК, купленная мной после того, как начались трески. Чисто ради интереса купил по дешевке. Посмотреть, что внутри, из чего состоит. Так сказать, руками потрогать. Вот. Берете, снимаете крышку клапанов. Вот. Что-нибудь подкладываете, какую-нибудь тряпочку между крышкой лобовины и звездой, чтобы туда не упали ни болты, вот эти вот, ни вот это вот пластиковая штука, упор типа пружины, не пружина. Вот, разбираете это все, не снимая шестерню. Потом вам нужно будет сделать что? Вытащить вот тот клапан. Вот этот вот клапан вытаскиваем. Сейчас попробую. Ну, тут понятно, уже все разобрано. Лучше так. Конечно, вытаскивать его сложновато оттуда. Нужно, короче, делать как. То есть вот она будет так вот сделана. Тут будет цепь на ней. Здесь будет болт крепления всей этой байды. Вам нужно будет чуть-чуть брать вот так вот у распредвала, кстати, есть тут такие специальные под ключ место. Берете и потихонечку вот так вот шевелите и пробуете вытаскивать. Либо каким-нибудь мощным магнитом, либо чем-нибудь с зацепом каким-нибудь. Вот, вытаскиваете клапан. Ну, это в моем случае было так. То есть я вытащил его, просто вытащил. Вот. Вытащил. И, посмотрел так. Все вроде нормально, все чисто. А потом взял тряпочку, намотал на отвертку и туда, вот в это отверстие просунул и вот так вот там пошурудил. Вытащил. И немножко как бы приофигел от того, что там грязь. То есть в моем случае было так. Забилась грязь, хотя у меня двигатель чистый. Вот. Масло я меняю зимой, в зимний период где-то через 3000, летом через 5. То есть забилась грязь вот сюда какая-то, какое-то отложение лаковое, может быть, от бывшего хозяина где-то там было. То есть вот так вот забилось. И вот этот клапан доходил не до конца. Тут получается под конус. То есть он не доходил до конца. То есть он... И получается был небольшой зазор. Вот этот зазор и создавал треск при старте двигателя. До того момента, пока масло не поступит сюда и не успокоит его. То есть, там секунды 3, грубо говоря. Вот. После того, как я все тут почистил, все перестало. Не гремит, ничего. Все замечательно. Я рад, доволен.